сделал-то? Мальчишка-то сам говорит, он отступник. Он помог Фиртхам убить свой отряд. В чем беда-то? Я просто отвел его к братьям по оружию. Да, кстати, об оружии. Защищайся. Если позволите, я осмелюсь попросить, Ваше Величество, пересмотреть решение. На этом все. Если все так, как ты сказал, весь мир в смертельной опасности. Зло в той крепости становится все сильнее. Я знаю, что ты пытаешься сделать. Подколы, шуточки. Ты скажи им, я на это не клюну. Страх лежит в основе всех творений. Человек создает оружие, захватчики — мстители. Люди рождают маленьких людей, детей. Слово не то подобрал. Детей. Сейчас она покажет себя во всей красе. Это я. Привет. Тут кое-что наклевывается. Зато моя слуховая система в полном порядке. Да, я стар, но не бесполезен. Вы представляете, каково ему? Он в 80 миллионах километров от дома. Он думает, что он совершенно один, что его бросили. Это очень тяжело психологически. Слушай, я простой погонщик. Я только вернулся с перегона, и я не просто задницу в седле протирал. Я бригадир. Впервые в своей жизни заработал прилично и решил домой съездить к матери на Рождество. Помнишь, как мы охотились на быков на хребте ледяного огня? Всегда было мясо, кругом кипела жизнь. Разве не странно, что мы лишились всего, когда Гул'дан пришел к власти? Твой капитан. Почему ты пожертвовала ради него собой? Все то, чем ты хочешь стать, все то, что тебе дорого. Ничего этого уже нет. Нет, ты шутишь? У меня группа. Они в поле, но скоро вернутся. Снимки, которые они прислали, навели конкретный шорох. Лучше не придумаешь. Мир покорю, себя покажу. Совершенство — это обо мне. Вот как надо двигаться. С дороги, Пандарен! Ты бросаешь вызов немыслимой силе! Счастливого праздника Зимнего Покрова! Неплохо сыграно. Я тебе благодарен. Жажда! Крови! Жажда! Крови! Да! Не торопись жить, юнец. Враг может прятаться на судне. О, их посудина вон там. Она металась в горячке между жизнью и смертью несколько дней. Мы думали, она не выживет. А когда она немного пришла в себя, то не могла понять, что происходит. Ну что, ты хочешь меня нахер послать? Милости просим, сука, давай. Я тебя тогда тоже нахер пошлю. Ну и чё? Обнимемся вместе, пойдем, да? Всю жизнь я учился служению 1001 богу. Под их присмотром я иду по тонкой грани меж миром и войной. Очень жаль, что ты не поверил, Джейкоб. Теперь мне придется убить тебя. Кто-то сказал арахисовое масло? Нет, я не хочу банан. Возвращайтесь к поезду, готовьтесь выдвигаться. Ты за мной. Ты убей их. Ренгар, кот с ножами, гроза хрупких чемпионов. Обычно он выслеживает жертву и набрасывается на нее в нужный момент, чтобы убить. И в этом предсезоне у него будет больше инструментов для охоты, а у его врагов больше времени отреагировать.